С добрым утром! 3 июня у нас на календаре. Хорошая, теплая летняя погода. Пасмурно, правда, но нормальненько. Вот такая замечательная сегодня погода. Штиль. Вода потихонечку прибывает. С вчерашнего дня прибыло где-то еще сантиметров на 5, наверное, если не больше. Вот наши палки все в воде. Александр у нас уже с утра пораньше. Саш, сколько, что поймал? 2 яська, хариус, сорога. 2 яська, хариус и сорога. Закидушка что дала? Ясь, хариус, сорогу. Не, на закидушку. Ясь. На закидушку был 1 язь. Вчера было их 4, сегодня 1. Вчера я вечером проверил, закидушка была пустая. Вот только за ночь клюнул 1 язёк. Вот. Так, ну что, сегодня я взял дополнительные грузила. Будем искать. Закинем продольник на то место, где мы оборвали. У нас уже 2 продольника, вернее 2 грузила с продольниками уже покоятся на дне. Их надо как бы по возможности попробовать, хотя попытаться поймать. А так сегодня у нас в компании будет Анатолий Александрович. Говорит, хочу прокатиться, посмотреть это действие поближе, как оно происходит. Вот. Ну а мужики остаются здесь на берегу и будут пробовать ловить на удочку, на фидер. Что и как. Что и где. Че, костерок хочешь разжечь? Да. Правильно. Комаров будет меньше. Ну а потом днем, не знаю, возможно, съездим куда-нибудь. Закинем пару удочек в клеточку, если получится. Если созреем. Нет, так нет. Видно будет. Так, ну что, погнали? Начинается очередной день рыбалки. Вчера за весь день. Сколько засолили? 1,5 ведра рыбы, да? Да. Ну, 2 неполных. Одно полное, одна половинка. 1,5 ведра рыбы мы вчера уже засолили. Без голов и без хвостов, да? Или с голов? Да. Как-то вот так. Потихоньку, но наскребли. Думаю, дай бог, сегодня будет не хуже. Поехали. Аккуратно, рыбаки. Аурики, аурики, аурики. Врешь, не возьмешь. Не ссыте. Не ссыте. Как ты вчера говорил? Нормально! Нету? Еще не вечер. Нормально! Председатель нашего кооператива, говорит, я его там иногда рыбки под пиво. Ага. Ладно, начали. Все. Я тебе самогон занесу. Вначале принес коньяк. Я тебе вечером занесу. Ирка звонит, говорит, да ты, говорит, только уехал, он принес, говорит, 2 бутылки самогоном. Там хороший самогон, там кто-то ему гонит. А то самогон и в Африке самогон всегда хорош. Вообще, пару бутылок мы у него пробовали. Во-первых, он вообще не пахнет. Че, погнали? Аурики, аурики, аурики. Здесь глубоко? Ну, не очень. Вон дно видать даже. Так, якорь скинь. Дотянешься, просто скинь. Ну, да, или сиди, я сам сиди. Ну-ка отойди, я сам скину. Тихо, не падай только. Все.
Устраивайтесь поудобнее. Дискотека начинается. Сеанс релакса начинается, Антон Александрович. Опачки. Так, ну что, давай, делай прогнозы. Что у нас здесь будет? Я думаю, одна рыбка будет. Какая? А какая может быть? Окунь, язь, Окунь. хариус. Окунь. Веревку поменять надо. Эти черные веревки могут подвести. Ну, ладно. Здесь не глубоко, если что найдем. Так, что у нас? Небольшая натяжечка есть. Кто-то дергает. Ёрш есть точно. И там в конце что-то дергает. Что-то одна рыбка есть. Ты был прав. Дойдет ли она до лодки, не знаю. Открывай ведро. Ёрш Иваныч. Дурак, ты вчера выбросили ерша. Так, по поведению это подъязок. Да, это он. Вот он. Это у нас. Давай с отчуком. Вот так вот. Опа, там еще второй. Да ёшкин ты кот. Да иди сюда. Смотри, как он попался. За жабру или что там он. Не угадал. Ух ты, Не угадал. Два язя, а не один. Так, уже хорошо. Ян цикадан. да? Это уже одна консервная банка. Ну, на одну консервную банку, я так думаю, не потянет, но на полбаночки точно. Ну ладно. На полбаночки точно будет. Надо еще одного, наверное. Ну, приблизительно, скажем так. Но у меня не пол-литра, у меня 400. На 15 банок надо поймать 7,5 килограмм. Это чищенного, без головы, без кишок, уже кусками нарезанного 7,5 килограмм рыбы надо. Да, это же штук 30 надо будет, да, получается? Хотя бы. Ну, 7,5, как умножай сразу на 2, 15 килограмм рыбы как минимум надо. Да. На 15 банок 15 килограмм, грубо говоря, рыбы надо. Ну да. Интересно, я первый раз такой технологии как бы. Что, у вас так на продольнике не ловят? Ну, видео ловят, я не знаю, потому что я вижу, что бывает. А тут у нас сейчас тоже все забросили. Человека 2-3, может, со всей деревни этим занимаются. У нас городские же все нет. Ну, Сейчас. я прогнозирую одну. В основном все сетями ловят. Сетями, то есть. Да, там быстро и продуктивно. Ход для Но так интереснее мне. Лично мне нравится больше на продольнике. Так, что у нас там? Засыпало. Этот пустой. пустой, да? Этот пустой, да. Но видно, что крючки вот все посрывало. Рыба была, рыба сошла. Все крючки пустые, без червей. Чаще проверять надо. Раза 3 хотя бы в день. А это какой номер включил? А? Какой номер включил? Ну, я не знаю, какой это номер, но на упаковке нарисована 2 и диез такой, знаешь, крест, ну, 2 диез, короче, по музыкальному, если диез. Вот на пачке нарисовано. Или 1 диез. 1 диез чуть крупнее, а вот 2 диез самый такой, средний крючок. Он и язя выдержит, и налима, если что. По номерам не знаю. Но эти японские или китайские, хрен его знает, крючки, они острые и не ржавеют. А наши сезон 2 и все, они тупые, ржавые уже и все. Вот эти наши, которые... Эти нержавейки хорошие, острые крючки.
Я, кстати, я же в Японии был, и там как бы, ну, мы на пирсе стоим, ну, корабль, а эти рыбачат. Я первый раз видел, что эти поплавки с фонариками, блядь. Ага. Ну, то есть он забрасывает там, блядь, хуй знает, тут ну, метров 50, наверное, там Мгм. забрасывает, и видно, как бы, а ему сигнализируют как-то, блядь, и он так подсекает, и, блядь, такие рыбины, блядь, А вытаскивают. что за рыба? Какую-то, я не знаю, по-японски я не знаю, но какая-то такая длинная рыба. Япономать. Ну да, но не селедка его блядь, а что-то такое. Ага. Ну, говорят, типа съедобно, я там у нас был этот гид, японец, ну, с Южного Сахалина, он Ага. как бы по-русски разговаривает, как мы, блядь, матом, блядь, так вот. Ну, как бы разбираться, у меня там история была такая, у меня был с Тыла парень, вертолетчик, он говорит, денег до хера, но дрельтоник. Ага. То есть, говорит, хочу машину, блядь, я как бы не прохожу вот это. И он говорит, я слышал, что в Японии там очки для дальтоников. Я говорю, ладно, я этому говорю, японцу, который гид, я говорю, ты напиши. Ну, иероглифы, блядь, как это называется, блядь? Откуда знаешь? Ты же не будешь, блядь, на пальцах объяснять. И вот мы как бы, и он мне говорит, если ты мне поможешь, я тебе, блядь, ну, как бы нормально тебе отплачу, поблагодарю. Ну, я, короче, взялся за него. Ну, такой классный парень такой. И он и заходим мы как-то, ходим по, ну, экскурсии ходим, говорит, вот у вас час свободного времени. Я, значит, раз, идем, у меня же группа 5 человек, я, блядь, слежу за ними, блядь, чтобы, перебежчиков не было. Вот, раз, и он, как бы, заходим в одну аптеку, блядь, я даю, тот говорит, нету типа, блядь. Заходим в вторую, а там, блядь, этот доктор Айболит, только маленький, япошка такой, блядь. Я ему показывал, он говорит, да? Все, приносит такой альбом, блядь. А там иероглифы и, блядь, треугольники там, блядь, ну, буквы всякие. И он дает в металлической оправе. Красочки. Я-то, блядь, вижу, блядь, все усиливо. И тому тот раз, ну, типа, говорит, я вижу. Ну, говорит, Слава, он берет второй, третий, говорит, я их одеваю там, блядь. Знаешь, как мультик такой, блядь, даже классный, блядь. Цвета просто аниме, блядь. Он говорит, вот это. Все, типа. А он с собой всегда носил 2 бутылки армянского коньяка, там 15 лет выдержки, такие, блядь, совсем такие, блядь, эти элитные какие-то. И мы деду говорим, там, типа, вот, давай нам эти очки. Он говорит, не, я не могу эти, это типа, ну, как бы образец. Ну, я так понял. Он говорит, а вы где там? Мы говорим, а завтра мы будем там в другом порту, там, блядь, там, блядь. Ну, хуй, блядь. Я не забыл, блядь. Осака там, блядь. И это. Он говорит, я завтра вам привезу туда. Уже готово в оправе. Он все умер, замерил зрачки, там все вот это все. На завтра привез. А мы им 2 бутылки коньяка даем, он, блядь, не берет. Говорит, это очень дорого, типа. Это очень дорого. Ну, как бы я понимаю. Какое дорого тебе, блядь, даем, блядь. И он на завтра приносит, блядь, в этом футлярчике, блядь. Меня находит, как бы я оставил свои данные, блядь, меня находит, я этого беру, я говорю, пошли. Он еще одну бутылку коньяка, блядь. Он приехал на своей машине в другой город, там километров, наверное, за 200, наверное, блядь. Ну, за ночь мы там, блядь, проплыли сколько-то. Ёпта, там пиздец очки, блядь. И он купил это, приехал где-то через полгода, приезжает в Сыктывкар, говорит, я машину купил, там, какую-то крутую машину даже. Все. Привез мне, блядь, там рыбы мешок, блядь, фигов. Вот, это вертолетчики, они там, блядь, два оленя привез, блядь, уже разрубленные. И, короче, он где-то года 2-3 приезжал, все привозил, подарки. Понятно. Бывает так, но зато я спокойно, и у меня, говорит, проблем нет.
просто страховочная. Вон, видишь, дно видать, мелко здесь. Сейчас вода упадет, вообще мелко будет. Это по большой воде еще так. Остров будет. Песок. Это все высыхает, тут суша будет летом. То есть пляж. Ну да, золотой пляж. Километра на 3. То есть это до берега все будет суша? Да, и дальше еще будет суша. Так вот, до пол реки где-то все будет пляж, это все. Так, что-то у нас дергает здесь. Язёчек, походу. Вот он, да, идет язёк. Идет язёк. Качается, вздыхает на ходу. Ой, доска кончается. Ух ты, блин. Ушел. Сучий потрох. Да, под лодку нырнул от сачка и ушел. Слабину. Он туда-сюда крючок гульнул и ушел. Вода прозрачная, видно хорошо уже. Он гасится от сачка. Сачок видит и хуик туда под лодку. Повезло ему. Не наш, как Иван Григорьевич говорил, мы же его не растили. Ну да. Это тоже правильно. Вот здесь вот поднималась рыба, мне кажется. Сейчас посмотрим. Видишь, мелко. Я даже дно вижу. Мелко. Сейчас вода, если упадет, тут можно будет пешком ходить. По берегу. Ниже, там уже глубже, ниже. А тут мелко. Ну-ка. Да. Я же говорю, была рыба, поднималась. Вот он. Вот он. Так. И там еще что-то небольшое вроде бы есть. Опа. Ушел под язык. Вот он и поднимался. Да вы вернись, да и все. Что ты там? О. И все. Ну, что-то было вроде бы. Ну, нету, все. И на том спасибо, как говорится. Слабая веревка, а менять лень. Есть ведь хорошая веревка. А уже 2 продольника потерял вот так вот, блин, из-за этой черной слабой веревки. Гнилая веревка, блин. Так. Что-то у нас вроде бы есть натяжечка. Вот он. Вот он, язенький. Так. За ним второй. А нет, это хариус. Это хариус. Мелкий язь, блин, консервный размер. Да успокойся ты, твою мать. Ой. И на том спасибо. Ну да. Мелко. Опачки. Я дно даже вижу, считай. Мелковата вода. Такс. Ух ты. Это что там такое? Блин, под мотор. Твою мать.
засыпало что-то. Песком засыпало. Я думал, рыба там, что ли, сначала. Не, песком просто засыпало. Пусто. Так. Шумел камыш. Деревья гнулись. А ночка темная была. Так, что у нас там? Опа. Кто-то даже дергает. И что-то на Хариуса похоже, что ли? Что-то резкий, больно. Нет, язёк. Ну, такой более-менее. Ну-ка, дай-ка. Так. Попробуем его, чтобы он только с очка не пугался. Твою мать. Опять обманул меня. Твою дивизию, блин. Чуть не ушел. Хорошо, что за носяру хорошо попался, блин. Видит сачок, видишь, гасится от сачка. Меня ты пугаешь. Сейчас еще и на крючок насадиться может. Меня может насадить на крючок. Да, запросто. Леска там попалась. Все, на месте. Да. Вот, дно ведро уже закрыло. Сразу, да? Вот тут вот уже пару консервов есть. Так, где у нас начало, где конец? Вот. Вот конец. Вот конец. Ну, дальше все как обычно. Наживляем, отпускаем. И ждем следующих поклевок. Ну да. Опа. Ах ты, говнюк. Намотал весь продольник. Вот там есть еще что-нибудь? Нет? Все. Намотал весь продольник. Ну, отцепился хорошо все. Я его с грузом, видишь, он вокруг мелко, и он с продольником ходил, вот, и вокруг основной веревки вот все замотал, говнюк. Ну, видать, был наш, если не ушел. Ну, солнышко выходит, погода налаживается. Там у нас обещают, кстати, к концу недели что-то по 25-30. Опять? Ну да, говорят. Это хорошо. Лето же все-таки. Ну да, уже третий день уже, как бы, можно было бы уже разыграть, покупаться. Ну да. А вода теплая уже, не ледяная, не весенняя, она уже теплая. А ты это чувствуешь? Ну. Ах ты, бляха. Вот это там что, ветерки были? Или что? А? Вот это какие лодки? Ветерки? Моторы какие? Вихри, ветерки, ну. 30, 20, 25, 30. 30-й, 25-й, 20-й, все вихри у него были. Засыпало. Ну, дно видать, если присмотреться. Мелко. Так, что-то у нас... Ух ты, ух ты, ух ты. Натяжечка, язёк здесь у нас. Так. На. Вытряхивай, сошел. Вытряхни прямо, вытряхни его. А, он пришел, да? Сошел. Так. Один наш. Что-то там еще. Ох ты.
Хариус попал, но кулема. И там еще что-то есть. Еще один трупак там. А, смотри, ассорти. Хариус, язь и окунь. Значит, место-то неплохое. Хариус, кулема уже. И еще там что-то даже есть. Вроде бы как. А, еще один кулема. Еще один окунь. Видишь, окунь, видишь, окунь Хариус, он заглатывает. Вон, на короеда попал этот окунь. Нравится ему этот. Не короеда, как его, личинка майского жука. О. Еще один. 2 окуня, Хариус и язь. 4 рыбы. Самый продуктивный продольник на сегодня. Янскадан. Ну, видимо, перепад где-то. Ну, сразу заметно прибавилось. Ну да. Опачки. Ух ты, узлом завязалась. А можешь пока развязать узел. Так. Что у нас здесь? Да ладно, тоже никого. Нет, что-то маленькое дергает. Окушок, наверное. Ёршик. Ёрш Иваныч. А на лимонет? А на лимонет? Был бы на лимон, бы съел его. А на лимонет. Вот такой вот ёрш. И все. Не густо. О, чайки гнездятся здесь, видишь? А вот вороны летают, видишь? И они в воронье вот это отгоняют воронов. Кипиш. Вот, видишь гнездо на коряге? Там по-любому уже чайчата есть. В этом году на крыше гнездо не делали чайки. А старый-то куда делся? А все развалилось? Но... Нет, они чайчата выросли, и оно ветром, наверное, все это фигня и, ну, и унесло. Прилетали в этом году, они полетали, что-то думают, наверное, нафиг. Да я сам в шоке, как это так, чайки на крыше, блин. Ну да, это парадокс. В шоке был, блин. Чудо природы, блин. А потихонечку мир сходит с ума, а? Кто-то в дом тут приходит? Ну, приезжают изредка внуки. Прошлый год даже не помню, приезжали, нет. Ну так, раза два приезжают за все лето или осень. Нет, они в этом, возле Ухты, там, на Нижнем Одессе. Кто в Ухте, кто в Одессе. Ну и последний продольник на сегодня. На утро, вернее. На утреннюю проверку наша бомбочка. 5-литровая. Попался бы такой толщины язь, да? Это уже пол-ведра. Так. Не такой, но небольшая натяжечка есть. Небольшая. Вот он плывет. Подъязок. Что, дадим ему шанс? Этому дрищ-пакету, которым он не воспользовался. За глаз попал. Игрался. И все. Ну вот и все на сегодня. Утренняя проверка завершена. Ну, как обычно, примерно столько же. В среднем плюс-минус полкило. Каждую проверку так дает. И на этом спасибо. Мужики там сидят, балдеют возле костра. Сейчас поедем, привезем им работу. Сидят там, шашлыки жарят, наверное. Ну все, пока на сегодня все. Встречаемся на вечерней проверке.